Мною назначено проведение служебного расследования. В ходе служебного расследования будут выяснены все моменты, которые э, происходили, и кто прав, кто не прав, кто как, а тут даже не кто прав, а кто не, а, не прав выяснять, а правильно будет сказать, кто как выполнял свои функциональные обязанности в полном объеме или не в полном объеме. Вот эта задача выяснить это в ходе этого служебного расследования, и э, на будущее исключить такие инциденты. И, соответственно, лицам, э, те, которые не выполнили свои функциональные обязанности, соответствующим образом указать на их просчеты в работе, ну и для искоренения этого в дальнейшем. Значит, э, ну, по нашим служебным инструкциям в служебном расследовании не может принимать участие э, лица из э, других организаций, если это не э, межведомственное. Поэтому нами было предложено э, соответствующей организации э, следующий выход. Они обращаются, как громадская организация, до головного управления с тем, чтобы рассмотреть вот такой-то такой-то вопрос. Соответственно буквально 15 минут назад я получил от них соответствующее обращение и уже сгидно звернение громадян, также поручил разобраться в этой ситуации, нашим соответствующим службам вместе с представителями этой организации, какие у них могут быть полномочия, рассказать вам, прежде всего, обеспечить правдивость этого, то есть они будут присутствовать при всех мероприятиях, у них будет возможность задать вопрос участникам этих событий точно так же, и осветить потом свое видение. А основная задача служебного расследования это... А выяснить, какие нарушения были допущены сотрудниками как следственно-оперативной группы, так подразделения патрульной полиции. Ну и здесь присутствует еще один, так сказать, сбоку проходит инцидент, там находился вне работы сотрудник полиции, вы знаете, да? А вот Здесь отдельно инспекция по личному составу в отношении него проведет отдельно там вопросы, которые будут заданы ему, его там нахождение и так далее. Я сразу хочу сказать, это немножко будут две разные направления и будут проводиться два разных служебных расследования, потому что тут служебная деятельность, тут деятельность, вернее даже тут его не деятельность, это был его выходной день, ну, скажем так, нормы поведения или так далее. То есть вот это основные моменты, которые будут рассматриваться. Если во время рассмотрения обращения романской организации у них будут еще какие-то вопросы, они будут выстроены в общий так, вопросник или план, и тогда еще там будет дополнительно что-либо рассмотрено. Я еще раз повторю: главная наша задача это выявить те ошибки, просчеты в работе всех служб. И самое главное, для того, чтобы они потом не повторялись.